как-то не очень хочется о судействе говорить. Почему? Ну, к сожалению, мы ничего не можем с этим поделать, поэтому ну, нет, я не вижу смысла об этом говорить. Слава Шевчук на всю Украину возмущается, толка никакого. Ну, ну смысл, смысл об этом говорить? Просто единственное, что обидно, ну, наверное, и нам, да, и Днепру, наверное, тоже ну, э все ожидали до да, праздника футбола, а ну, скажем так, не совсем он получился, потому что в силу разных причин мы вынуждены были так играть с Днепром, Днепр команда хорошая, поэтому очень хорошо контролирует мяч, и поэтому мы удаление нам чуть-чуть так скажем, сломала нашу то, что мы хотели. И, ну, опять повторюсь, ничего с этим не поделать, нужно двигаться дальше. Еще э, сколько у нас там? 10 туров еще, так что еще все впереди. Природа ошибки, когда пропускали первый правильно делал, делал жук, что скидывал? Или, что там уже больше несчастный случай, чтобы Ну, ну, я думаю, что правильно, там просто Даня подскользнулся. Ну, такое бывает. Ну, это футбол, от ошибок никто не застрахован. Там, ну, это даже не ошибка, а ну, случайность. А после удаления вы на бровке общались с Клобу, что вы мне говорили? Ну, я говорю, так ты там что Он говорит, да, но он, да". ну, он там наступил. Я говорю, а куда, а куда ему деваться? Ну, он убрал ноги. Если, если Бранкин ноги не убрал, то там, момент, ну, я смотрел э, на телефоне, если Бранкин э, ноги не убрал, он бы ему ноги сломал. Ну а вот ну, куда было Гранкину деваться? Ну опять это ж, это не в нашей компетенции, поэтому мы не будем об этом.